говорит, возможно, под это. Когда закручивали, его немножко подломали. Так, это у нас Саньон Кайрон рестайлинг. 9-го года ты говори, а то подумают. 9-го года. Это же рестайлинг или это новая модель? Старый, Рестайлинг. там вот такой у него задние фонари в виде щитов рыцарских. Замена масла. Ну, открутили крышку вот здесь вверху. Дальше. Нашли бадью большую, потому что здесь в системе литров 8, по-моему, да? Сколько у тебя в двигателе? 8? 7,5. 7,5. Большой бак вот на 19-литровый. И крышечка вот тут прямо вот видно, на самом видном месте. Единственный болтик это сливная. Тут на рейке ничего не поставлено. Мы на рейке поставили. Вот Движок от Мерседеса, да? Ну да, вроде. А нигде не написано, да, об этом? В интернете надо. Слили масло. Дальше заливаем, дальше закручиваем здесь. Заливаем промывку, заводим машину. На минутки 5-7. Это есть там кусочек трубы? Вот, а фильтр находится вот он, вот тут. Вы его выкручиваете, это крышка. Выкручиваете. Там внутри фильтр съемный. Вы его достаете, колбочку. Новый вставляете. Наверное, надо будет смочить новый в масле новом. И закрыть крышечкой обратно. Все. Промывочка будет использоваться ZIG. Порекламируем чуть-чуть. Канал все равно не сильно популярный, поэтому нам не жалко. Такая промывочка. А это масло. Титан. Фирменное, говорят, масло немецкое. Так. Premium Engine Oil. Так. Тут получается 8 литров классненького масла. Так вот заливаем масличко промывочное. Слушай, я сомневаюсь, он работать будет, двигатель на нем вообще? Да, Будет, даже конечно. россияне решили, а? Решились. Больше 1000 дипломатов вышвырнули. Да, мало кого. Наливаем до минимальной отметки на щупе. Уровень должен быть у вас промывочного масла. После этого запускаете двигатель. На холостых оборотах, не газуйте. Двигатель сам пусть работает. Запускаете двигатель. Закрываете крышечку. Он там возле колеса стоит. Запускаете двигатель. Ты же его там оставил? Снутри. Ты снимаешь? Вентилятор включился, да? Горячий. И минут 15 гоняете машину на холостом ходу. Вообще идеально работает. Ни черта не слышно. Так аккуратненько работает. Ровненько, мягенько. Если бы сам не звук дизеления, вообще не было бы слышно. Пока машинка будет у нас прогреваться, на кофеечку по стаканчику. Вкусный, ароматный, вкусненький аве. Все, заглушили.
И процедура повторяется. Откручиваем внизу сливную гайку, сливаем промывочное масло. После этого будем менять фильтр. Дай-ка подай полотенце и идем со мной сюда. Так, а куда же мы его зафинделили? Полотенце рядом с тобой. А, вот оно По левую полотенце. сторону. Так, тут же этот лежит, блин. Товар. Блин, Всё, интересно, спускаемся. кто сюда подсоединяет? Какой там на герметик он садится? Или специально уплотнительное кольцо, а? Как ты думаешь? Вот иди сюда. Ты кофе допил себе? Да. Успел, да? А ты не успел? Нет? Вот иди сюда. Вот видишь, вот я все насухо вытер, опять капелька на том, на дальнем. Зайди сюда, тебе не видно. На верхнем. Вот на верхнем. Видишь капельку? Да, вижу, отчетливо вижу. Я максимально затянул как смог, но, видимо, там что-то. Там Уплотнительное как кольцо. в тормозной системе. Колечко такое. Там такой трубочка с расширителем. А, По-моему, такая. Она даже. Ну, да, скорее всего, там какое-то уплотнительное должно быть колечко. ну что? Давай. Эту гаечку откручиваем и. Так, давай. Я, честно говоря, не знаю. Я так если поставлю. Видно будет. Съемку. Ну-ка. Что ты хочешь? Снять. А, Так, поставлю. Интересно, видно будет? не знаю. Давай. Ты включил? Ты одел эту Перчатку, да? перчатку? Но сейчас будет очень горячее масло. Я правда. Можно с вами? Папа, это Не мешай. Опускай. Опускай. Брызгает. Ну, Брызгает, да? Ну, да. Дать тебе тряпку? На меня просто брызгало на футболку. А, я поддерживаю. Я только понять, куда она будет. Запорол, блин. футболку. Новая. Да, хорошая футболка. Ты, мозгокрут, не мог переодеться? Я не думал, что я не буду заниматься. Я снимаю, кстати. А, и мою Харри снимают? Ну поставь на низ, брызгает сильно, да? На видео показывать. Да? Ты в розыске, что ли? Слушай, ты сколько тогда литров налил? У нас не хватит? 8 литров. Опа, Давай опускать его вниз. давай. Только свети. Вместе опускаем? Да. Так, дно. Тряпка. Приподними чуть-чуть, я тряпку вытащу. Нет, не приподымался. Ты это все снимаешь? Да. Прикинь, я чуть башку не залез. Чуть башку не залез сюда. Сейчас я пойду помою. Давай. Я выключаю, да? Все, залили новое маслечко. Фильтр закрутили. Нам повезло. Короче, села батарея, не смог снять, как мы фильтр крутили. Нам повезло, от руки открутился. А так вообще ключ специальный надо. Заглили маслечко, тут немножко вот пролили. Заводим. Дай. Беспонтовый какой-то, да? Что это было? Наверное, фильтр, новый фильтр, наверное, пропитывался, наверное. Не хватило чуть-чуть. Как голодание произошло, видимо. Да, все лучше. Ну все. Вот так вот все происходит.
Ну, в двух словах.